она для нас главная, но по определению она, в принципе, не является таковой, потому что она не впадает в море, она впадает в реку Дон, а уже Дон впадает в Азовское море. Поэтому мы составляем бассейн Азовского моря всей своей территорией, вот включая территорию, которая расположена на, то есть в Украине. Действительно, для того, чтобы совместно использовать ресурс Северского Донца и справедливо делить его сток между област... внутри между областями в Украине и на государственном уровне между Россией и Украиной было подписано в 1992 году соглашение о совместном использовании и охране трансграничных водных объектов между, Российской... между Украиной и Российской Федерацией. И, и все эти годы мы в общем-то обеспечиваем соблюдение требований, которые были изложены в материалах этого соглашения как по количественным, так и по качественным характеристикам. Что имеется в виду? Там обозначены те минимальные значения русловых расходов, которые мы не можем нарушать, отдавая в общем-то получая воду и отдавая на территорию Российской Федерации снова. А также по, по качественным показателям, что наиболее остро стоит для этого у нас ежегодно каждые пять лет прошу прощения не ежегодно а с частотой один раз на пять лет мы пересматриваем и согласовываем наш порядок совместных отборов проб ну насколько чистую воду мы получаем и насколько чистую мы потом ее отдаем когда северский донец течет дальше на, по территории российской федерации Я... По каким критериям давать этому оценку? Если брать уровень как межгосударственный, на котором, в принципе, мы, ну, чтобы правильно оценивать, одинаково оценивать, мы используем рыбохозяйственные нормативы. И, в принципе, мы получаем из Белгородской области воду третьего класса. Отдаем на территорию Ростовской области четвертого класса. Не вдаваясь в подробности. Лучше как бы, или хуже? Конечно, чем выше класс общем-то, тем это хуже. Это я для стану говорить, да, То есть мы получаем, в общем-то, умеренно загрязненную воду, отдаем уже более как бы так. Но я вам хотела бы сказать, что специфические показатели, по которым определяют класс качества, они практически все транзитом идут из Белгородской области до Ростовской. Мы привносим в большей степени показатели общей минерализации, то есть солевые показатели, которыми, как я уже говорила, это сбросы шахтных вод, это специфика нашего региона угольного, то есть Донбасса, ну и самой геологии, которая, в общем-то... Как природные факторы нужно учитывать. Если Может, наши зрители образом... наблюдали, то за последние 13 лет были практически отсутствовали условия для половодья. Те, кто живет вблизи Серского Донца, они заметили, что река практически не разливалась за исключением 2003-2006 года. И очень сложная ситуация была в прошлом 2013 году. Влияет ли природная ситуация на уровень? Соответственно, конечно, на уровень воды и на работу с ней, с водой и с промышленными предприятиями нашей области. Конечно, это прям, между этими факторами как бы прямая зависимость существует. Потому что это природные циклы жизни реки. Я вам хочу сказать, что вы абсолютно правы в этом тысячелетии только третий год, 2003-2006 по своим объемам половодье было близким к норме. В 2013 году вообще по характеристике гидрометцентра не было условий для формирования половодья. То есть не было у нас ни запаса снега и вообще никакой как бы существуют циклы, когда основной объем воды проходит у нас характерно для вот равнинных рек, это от 50 до 80 процентов годового стока формируется в период весеннего половодья. И за счет этого мы можем накапливать местный ресурс в своих водохранилищах, чтобы потом в течение года равномерно его распределять для нужд всего водохозяйственного комплекса, как мы уже говорили. Поэтому в условиях отсутствия половодия нам приходится накапливать этот ресурс практически только тот, который идет по руслу. И в основном мы рассчитываем всегда на транзитный сток, который придет нам с территории Российской Федерации. Ну, нужно сказать, я что... Я подожди, подождите, сейчас мы коснемся иных угу. вопросов. Водами Северского донца только в Украине пользуются 2200 предприятий. Вот сейчас я приведу цифры, что в позапрошлом, то есть в 2012 году, в Северский Донец было сброшено 700 миллионов кубометров сточных вод, четверть из которых является загрязненными. Перед тем, как перейти к вопросам экологии, мы посмотрим наш второй сюжет. Оздоровлення сіверського дінця у пріоритеті. На цьому наголосив голова Донецької облради Андрій Федорук на виїзному засіданні правління Асоціації органів місцевого самоврядування Донецької області. Він також зазначив, що питання щодо сіверського дінця вирішується і на міждержавному рівні. Так, між Україною та Росією була підписана державна цільова програма оздоровлення басейну річки. Також вже сформована міжвідомча комісія та прийнята обласна цільова програма розвитку водного господарства до... 2021 року частина заходів цієї програми щодо очищення Сіверського дінця фінансується з обласного екологічного фонду. В цьому році з обласного екологічного фонду. предусмотрено и профинансировано почти 900 тысяч гривен на поддержание гидрологического режима реки в границах города Светогорск 580 тысяч гривен на мероприятие по созданию водоохранных и прибрежных зон данной реки Ще однією з найбільш гострих екологічних проблем Донеччини є поводження з відходами, які утворюються вугледобувними та металургійними підприємствами. За минулий рік сварилося понад 55 мільйонів тонн відходів. Втім, найбільшу тривогу викликають вже накопичення близько трьох мільярдів тонн. У 2012 році, дванадцятому году показати спользування відходів в общому об'ємі, образувавшися в по області сластавило 23,6%. Больше всего утилизируются отходы черной металлургии. Актуальная проблема является обращение с твердыми бытовыми отходами. На 2013 год 46 полигонов ТБО имеют разрешение и лимиты на размещение отходов. На 2014 год только 43 полигона ТБО получили разрешение на размещение отходов. Данный сюжет был подготовлен нашей журналисткой региональной службы новостей Мария Голобоковой. Спасибо. Ну и так, какие же изменения случились с бассейном реки Северский Донец за последние годы? И как это вообще повлияет на нашу с вами жизнь? Пожалуйста. Вопрос экологического состояния бассейна Северского Донца, как главного источника водоснабжения трех областей, был подписан вниманием, и в том числе президента Украины, и было поручение, во исполнение которого как уже правильно было сказано в сюжете, на сегодня создана межведомственная комиссия. И я вам скажу более того, уже в принципе разрабатывается технико-экономическое обоснование по гидрол улучшению гидрологического состояния реки Северский Донец в пределах трех областей. Это идет финансирование через госводагентство. Разработчиком является, является институт Днепропетровский гидроводхоз. То есть это уже существенные подвижки да, в плане улучшения состояния нашего главного водного объекта. И в рамках этого ТЭО, как я сокращенно назову, предполагается разработка эм, схемы управления, в общем-то, и рассмотрение мероприятий по притокам Северского Донца в пределах каждой области. На сегодня. Буквально вот завтра, послезавтра у нас будет рабочее совещание, на котором мы будем три области будут обсуждать эти мероприятия, для того, чтобы окончательно включить их в перечень первоочередных мероприятий для улучшения состояния экологического состояния Северского Донца в пределах Украины. Наталья Васильевна, а что же на региональном уровне, касаемо нашей Донецкой области? Ну, уже как отмечалось, что основной проблемой реки Северский Донец является высокая техногенная нагрузка, на бассейн в условиях с недостаточным количеством атмосферных осадков. Значит, под влиянием хозяйственной деятельности здесь произошло заявление рек, подтопление как результат. С, целью, с этой целью решения основных экологических проблем бассейна значит, необходимо произвести расчистку русел рек по бассейну не только Северского Донца, собой как реки основного, но и ее притоков. Решением сессии областного совета в 2013 году в раздел охраны окружающей природной среды включены предложения по разработке проектно сметной документации расчистка русла реки Северский Донец. В текущем году уже начато проектирование. Я имею в виду текущий год, это 2013 год. Ну, здесь мы еще мало живем. Как уже сказала Наталья Алексеевна, значит, разрабатывается ТЭО. На сегодняшний день Донецким филиалом Института Донецкий проводхоз разработан проект восстановления и поддержания благоприятного гидрологического режима и санитарного состояния реки Северский Донец. То есть, несмотря на все те тяжелые экономические условия, экологические условия, область, в общем-то, ну, благодаря нашему руководству области, как обла администрации, так и облсовету, лицом направлено лицом к Северскому Донцу, к спасению, можно так сказать, реки Северский Донец. И делается все возможное. Ну и подводя уже да итоги нашей. Подождите, Виктор да. Григорьевич, подводя да. итоги нашей программы, давайте о двух словах, какое же изменение в рамках в законодательства происходит в рамках адаптации к европейским законам? Буквально два Я слова. Я хотела бы да, проинформировать, что действительно внесены изменения в водный кодекс, внедряется гидрографическое водохозяйственное районирование Украины для разработки плана управления речными бассейнами, чтобы это стало системным подходом в управлении речными бассейнами. Вот как это задекларировано в водной рамочной директиве. Выделяется 9 речных бассейнов, внутри каждого бассейна, в том числе бассейна Северского Донца, выделяются водохозяйственные участки, которые, в общем-то, определяют подходы в использовании водных ресурсов для того, чтобы избежать истощения, для того, чтобы, в общем-то, учитывать нижележащие участки, чтобы не создавать дефицит. Я дякую вам всем за интересную беседу. А нашим, шановным глядачам, я нагадываю, что проблемы защиты оточившейся среды от рунивного идеи человека Таркаются у каждого из нас. До побачення, шановні глядачі, до нових зустрічей.